Друзья, всем привет! Сегодня двинул в сторону Тверских озер на озеро Вселук. 3 раза мы были здесь летом с семьей. Очень понравилось. Места красивые, шикарные. С рыбалкой, правда, не очень повезло. Появилась мечта приехать сюда осенью. Ну вот, наполовину она сбылась, осталось поймать рыбу. Октябрь я весь слил. Сначала заболел, потом у нас появилось прибавление в семействе. Одна из собак родила. И теперь у меня не 3 Джека сумасшедших, а плюс еще 6 мини-сумасшедших Джека. Вот так возвращаются папочки с рыбалки. Джека дурдом. Папа щукой, Джеки счастливо. 2 недели я жил в этом аду. В общем, нужно было просто какой-то детокс от всего. Просто одному побыть в тишине. Уехал на 2 дня с ночевкой. В гордом одиночестве, потому что жена осталась, собственно говоря, продолжать жить в этом аду. Не завидую ей. Но отдохну и дальше приеду помогать. Воду сбросили. Вот вы видите, сзади меня. На полметра примерно от летнего уровня. Я, в принципе, читал, что воду бросали, но не думал, что это будет так выглядеть апокалиптично. Но ничего страшного. Ветерок прилично раздувает. Но не мог не воспользоваться этой возможностью. Природа подкинула очередное бабье лето. Плюс 10 сегодня, завтра плюс 14, ночью 8-9. Так что с ночевкой прям самое оно. Плюс еще и наша власть подкинула нам локдаун. Чего бы и не съездить. Ветерок прилично раздувает. 5 был, но с порывами до 10. В прогнозе завтра солнечно. Надеюсь, что завтра будет день получше. Уже обед. Поэтому сегодня сейчас лагерь расставлю и пару часов, наверное, может, 3 зацеплюсь темнотой. Попробую поискать судака. Ну, в принципе, вообще хищника. Покатаюсь. В общем, не теряем времени. Сейчас вкусненько перекушу и погнали. Сегодня решил сделать бургер. В принципе, ничего долгого здесь нет. Котлеты жарятся быстро. Пока, собственно говоря, разжигал мангал, за это время все прекрасно собрал свое барахлишко. Ахаха, котлету сломал. Так, второе. Главное не забыть снять бумажку. Как-то я так пожарил с бумажкой вместе. Сейчас быстренько котлетки и потом сборка. И можно поглощать. Как раз 20 минут прошло, угольки подгорели. Но бургеры, котлеты на бургеры любят огонь. Немножко у меня огонь ушел. Сейчас раздую. Из чего они сделаны, не знаю, но они так интересно не горят. Даже если под ними сильный огонь. Чем сильнее огонь, тем лучше даже. Так, пока подготовлю сейчас все остальные ингредиенты и будет вкусняшка. Так, ах ты, масло чуть-чуть смазать. Блин, котлетка развалилась моя. Вкусняшная. Ладно. Сейчас снимем. Черт. Теперь разрезаем булочку. Вторую булочку. Так. Чуть-чуть подогреть. Так. Поехали. О, прям он зарумянился. То, что нужно. То, что нужно. Пока отставить. Стол маленький. Неудобно. Так. Сейчас сделаем. Теперь соус барбекю. Немножко. Куда я вилку дел?
радость, не радость. Соус барбекю. Копчененький. Выкладываем. Соуса много не бывает, чтобы было сочно. Сырок. Блин, слюни текут, не могу. Голодный, как собака. Пароша тоже немножко. Сырок. Мусор не разбрасываем в мусорку. Сюда же огурчики. Огурчики, перчик, халапешечку. Так. Теперь котлетосину. Опа. Чуть прижмем листик салата. Вот так. Сверху еще огурчиков с перчиком сейчас сыпанем. И сюда у нас есть бургер, сладкий соус с паприкой. Ой-ой-ой. Так. Блин, он закрытый, что ли? Итак. Еще такого соуса. Комбинейшн. Вот так можно размазать. Кетчунес. Опа. И закрываем. Блин, не тем закрыл, что ли? Ах ты. Вот я лошара. Блин, ну ладно. Две с кунжутом крышки остались. Короче, такой лоховской бургер. Но я вам скажу, вкусняшка необыкновенная. Все, второй доделаю потом. В общем, друзья, скажу я вам, такая вкуснятина получилась. Я уже второй слепил, но немного доработал. Сыр добавил. И еще добавил и перца, и огурцов. Сочно. Блин, булочки поджарились, хрустят. Вообще, кайф. Простите. Оголодал вообще. Но делается-то быстро. 2 минуты мяса и собрать. У меня просто рука не набита. Вон, Еленя, жена моя, делает за 30 секунд сборку. Ну, прям готово. Я только обжарил и все. Собирает моментально. Блин, вкусняшка. В общем, чайку и надеюсь, что успею половить. Еще пару часиков есть. В общем, только доплыл. Солнце вот-вот село. Часок есть. Ну, как раз закатный судачок, может, какой-нибудь клюнет. Вода, кстати, хорошая, прозрачная. Взамен сломанной палочки в прошлый раз купил вот такой вот Excelon от Zetrix. Наши питерские делают. Сказали, прям очень палочка крутая. 5,22 длина в дюймах. Не знаю, 2,36, по-моему. Ну, самое то. Жиговая. Сейчас буду тестировать. Что-то увидел какие-то скопления с крупными особями. Сейчас попробую проверить. Заодно посмотрю, что с палочкой. Стал на десятке. Не знаю, что будет, работки и глубины. Ну, по идее, судак скатился уже поглубже. Должен быть. 14 грамм поставил. Посмотрю, как работает палочка. Что-то я, короче, проковырялся все равно, пока лодку всю снарягу зарядил. Посмотрим. Завтра целый день, поэтому прям с утречка с рассветом выйду.
Сейчас получится все равно 2-3 точки проверить, наверное, максимум. Не больше. Катаюсь просто по знакомым точкам. Что вариантов нет. Сейчас уже надо сваливать. Активный поиск будет завтра. Одна лодка вот встретилась мне. Что-то вообще на воде вечером никого не было. Странно. Но вот если дно потверже, здесь я вижу, как работает палочка. До этого вообще не видел. Я не знаю, что-то видно ли на съемке. Резкий свал здесь с 3 на 11. Ну, не знаю. Летом здесь были у меня поклевки. Но это летом. Сейчас совсем другой коленкор. Рыбу надо искать, конечно, в других местах. Ничего не вижу. Попробую снять, что вижу. На сегодня последняя точка. Дальше на берег поеду. Сейчас прям нашел конкретный косяк беля. Но стоит не на свале, а на русле. И под ним прям, блин, такие силуэты. Штучек 6. Не знаю. На 11 метрах стоят. Попробую. Получится, не получится. В принципе, с фонарем видно. Не знаю, что видно на записи. Еще ветер в лицо. Честно говоря, у меня первый опыт ловли в темноте. На спиннинг. На джиг. Так, можно подтаскивать побольше к лодке. Что-то я не дотянул. Погодка разгуливается. Завтра солнышко точно будет. Это радует. Это очень радует. Ну что, покатался. Вечер прошел не очень удачно. Минут 45, наверное, у меня получилось. Еще было светло. И минут еще 45 по полной темноте. Никогда не ловил, кстати, дикаря в темноте. Ничего не поймал. Ударов не видел. Вся надежда на завтрашний день. Потеплело. Ветер раздул еще сильнее, но сменился на южный. Не знаю, как завтра будет утром. Надеюсь, шторма никакого не будет. И обещают солнечную погоду, но ветерок, думаю, особо не даст ловить. В общем, сейчас буду готовить ужин. Кто-то скажет, ну вот опять еда. Но я считаю, что путешествие на природу, на рыбалку неразделимо с едой. Я гурман. Моя работа связана с общепитом, поэтому я очень выборочен к еде. И раньше с друзьями я ездил, все брали с собой яички вареные, бутербродики. И я тоже так делал, но пришла зима. И как-то раз в минус 15 я достал из ящика замороженные яички, околевшие бутерброды и понял, что, блин, ну нах, так жить нельзя. И с тех пор я всегда что-то беру либо в термосе вкусное, либо готовлю. Сегодня буду готовить сате из овощей. Баклажан, перец, грибы, чесночок и немножко картофана. А на горячее основное блюдо будет куриные оладушки. Сейчас ставлю овощи. Уже нарезал. Мангальчик готов. И потом буду делать филешку.
Итак, как готовятся куриные оладушки? Мелко режем филе. Складываем все в мисочку. Добавляем туда на одно филе, в принципе, достаточно половинки яйца. Много не надо. Так. Чуть-чуть либо сметаны. У меня есть сливки. 23% для связки. Буквально ложку. На такое количество. Так. Можно и нужно, наверное, присолить немножко. Но, в принципе, я добавляю сыр. Натертый у меня уже есть сыр с собой. Сюда. Ингредиенты могут быть любые. Можно добавить все, что хотите. Чесночка, зелени. Можно сыр кубиком нарезать, чтобы просто будут вкрапления сыра, он расплавится. Тоже будет очень вкусно. Так. И для затяжки немножко муки. Тоже где-то столовую ложку, наверное. Все это перемешиваем до однородной массы. И потом выкладываем. Чуть крупновато я, мне кажется, нарезал. Ну, ладно. Сейчас все перемешается, и будет нормально. Нормалек. Яйцо. Сейчас. Мышки тут у меня, кстати говоря, бегают. Подкормим мышек. Так. Ну, в принципе, готово. Да что такое? Все летит мышкам. Все. Сейчас разогрею сковородочку и выложу оладушки. Можно добавить, кстати говоря, у меня есть куриная приправа для вкуса, специй и остроты. Люблю поострее, чтобы пряности какие-то были. Еда должна быть яркой по вкусу. Ну вот, готово. Так, в сате добавляю картошки. В это время вот уже практически готовы. Сейчас картоха разогреется. Что-то порция получилась, блин, тут на двоих как минимум. Тоже подсолю. То будет пресно совсем. Картошка просто отварная была в мундирчике. Так. Угу. Красота. И выкладываем оладушки. Размер может быть любой, какой пожелаете. Они в процессе жарки все равно склеиваются. И получится. Ветер дует, газ сдувает. Зараза. Ну, вот такая красотень. Сейчас пожарится, все покажу. 20 минут прошло. В принципе, вот вкусняшка готова. Оладушки. Оладушки. Выключаем газ. Сате уже готово тоже. У меня стоит. Все, вот такая вкуснятина получилась.
Осилю не знаю. Даже много получается. Хотя с чего? Одно филе всего. И сатешечка. По идее, в идеале, чтобы сате не был таким суховатым на гриле, идеально сметанку, сметано-чесночный соус. Сметана, зелень и чесночок. Можно обмакнуть, перемешать. Можно просто в прикуску. Еще бы хачапурку какую-нибудь слепить. Было бы вообще идеально. Но до хачапурки, может быть, руки дойдут. Все. Приятного мне аппетита. Ужин. Вот сижу у костра, балдею. Думаю, одну песню сыграть. Можете, конечно, перемотать, кому не интересно. Но песня хорошая. Время не ждет, и что-то не вышло. Глядя в свою телефонную книжку, кого-то уже 100 лет не слышно, здесь ставим крест, он уже никогда не придет. Время не ждет, как в полуденной пробке рассыпался бисер в картонной коробке. Она дарила нам свои феньки, но их уже никто не найдет. Только эхо в горах, как прежде, поет. Голосами друзей мальчишек, голоса их все тише. Время не ждет. Время не ждет, и мы как будто бы рады травим друг друга изысканным ядом. Вслух говорим то, что надо, а себя оправдать каждый повод найдет. Время не ждет, усталые взгляды, в Москве Элвин Ли, а тебе и не надо. Ведь это погоня за теми, кто рядом, а зачем, никто не поймет. Только эхо в горах, как прежде, поет. Голосами друзей мальчишек, голоса их все тише. Время не ждет. Время не ждет и не отпускает. Снова зеркало врет, по утрам уверяя: ты просто сегодня немного не в форме, но к обеду пройдет. Только эхо в горах, как прежде, поет. Голосами друзей мальчишек, голоса их все тише. Время не ждет. Время не ждет. Время не ждет. Ну вот как-то так. Мне пора отдыхать. Ветер раздул, кстати говоря, вообще чудовищный. У меня очень большие сомнения о завтрашнем утре. Выйти бы на воду. Но надеюсь на лучшее. Иду спать. Вот так, друзья, выглядит российская действительность. Если ты хочешь утром увидеть свою лодку и мотор, приходится все это дело поднимать к машине, убирать, привязывать, ставить сигнализации, уже пошла мода. В общем, дурдом.
Можно, в принципе, как на слаломе кататься. Туда, обратно только тяжеловато. А еще, по мнению синоптиков, вот так выглядит ясная солнечная погода. Ветер 5 метров в секунду. И плюс 14. Всего плюс 7 на улице. Солнца не видать, ветер раздул. Капец. Не знаю, что сейчас будет, но есть где попрятаться. Хотя, конечно, вода сброшена. Будем искать и прятаться, по всей видимости. С подветренной стороны. Привет синоптикам. Прогноз уже переделали. Плюс 7. Сейчас до 11. А, кстати, потом, следующие все дни, только понижение температуры. Где 4 дня плюс 14, непонятно. Наверное, остались в Африке. В общем, слов нет. Я погнал. Фу, ребята, в общем, куда я хотел доехать, я не доехал. На моем 42-м баллоне в такие шторма суваться нельзя. Здесь вот это вообще тихо. Там был просто какой-то караул. Вообще невозможно двигаться. Волна же с барашками, блин. Из меня еще Симбад. Мореход еще тот, блин. В общем, поехал вот здесь акватория, более-менее будет. Без такого ветра, ну, волна хоть какая-то приемлемая. В общем, буду искать здесь. Исходить из ветродуйки. На пятерочку ветер не тянет вообще. Стал просто на поливе. Какую-то показывала крупные особи рыбы отдельные. Бели нет. Ну, может, щучка стоит, не знаю. Метров 7 примерно. 7,5. Куда хотел, где русловые свалы хорошие есть, туда, блин, там такая волна, что просто там, даже если бы я туда добрался, я там стоять не смог, блин, перевернул. Перехлестывает бортаж. Поставил 16 грамм. Я их не вижу. В общем, палочка вчерашняя по ветру вообще никак. Надо ее разлавливать, смотреть. Не понял я. Когда тихая вода будет. Работает вроде неплохо, звонко, но на ветру не видно вообще ничего. Вот этот у меня релизер Атайка. Вот он 7,42. Он, в принципе, хорошо работает. Да, однако, обломчик. Солнце прям светит и сияет. Не знаешь, куда скрыться от него. Шторм-то хорошо берет обычно, но, к сожалению. Лодок очень немного, единичные вообще. Ух, да. И вода-то сброшена в заливах. Получается, не зайдешь, толком ничего окуня не погоняешь. Или щучку там какую-нибудь. Сейчас уйду, где летом было 4 метра, там хотя бы. Может, щука действительно зашла какая-нибудь. Судак, наверное, сегодня может попрощаться с судаком.
Фу, друзья. 30 минут я сидел в отходнике, чтобы привести себя в более-менее товарный вид. Укачало. 4 часа я выдержал. Ну, не морячок я, как выясняется, в общем, сухопутный. На такой волне я, честно говоря, первый раз так долго ловил. Обычно, если начинается, я сваливаю. Но здесь вариантов не было. Трижды я пытался пробиться к местам, где хоть какая-то перспектива была бы. Вода сброшена. А на глубинах 3-4 метра, тут 5, где более-менее спокойно, делать просто нечего. Погода действительно разгулялась. Солнышко. Буквально вот 30 минут назад я приехал и вышло солнце. Пока сидел, покайфовал немножко. Ощущение, что приехал куда-то на курорт. Примерно в Прибалтику. Песчаная коса. Прибой. Сосны. Янтаря только не намыл. А так вообще получилось неплохо. Получилось не рыбалка, а путешествие. Но, собственно говоря, не в рыбе счастье. Пару дней отдохну и в ближайшие дни поеду реабилитироваться куда-нибудь на ближайшие водоемы, которые знаю хорошо. В общем, всем пока и помните, что не в рыбе счастье.